Всем привет! Соус цую или мэн цую – простой в готовке традиционный и популярный в Японии соус, который можно встретить в любом японском магазине. Используется как соус при подаче различной лапши, такой как саба или удон, отварному рису, жареным продуктом во фритюре, например, в темпуре. Также используется как досаливатель к другим горячим блюдам или является частью более сложных соусов, таких как японский карри. Отлично хранится в холодильнике как минимум 2 недели, а готовится буквально за 5 минут. Считается, что он появился в японской кулинарной культуре с 14-16 веков. Продукты для приготовления соуса цую, будем его так называть для упрощения, это сухой гранулированный бульон хандаши, мирин. Сладковатое кулинарное вино. Часто используется при приготовлении суши. Кунжутные семечки, слегка поджаренные перед этим. Соевый соус, куда уж без него. И горячая вода для основы. Основа соуса это бульон даши. Японский рыбный бульон, который можно приготовить самому. Хотя это будет немножко сложнее, гораздо проще купить сухой гранулированный бульон хандаш. На вкус он отличается от общепринятого у нас бульона. Он имеет более резкий запах и привкус сушеной рыбы. Все потому, что его готовят, как правило, из сушеного тунца или иной сушеной рыбы. Перемешаем сухой бульон с горячей водой до полного растворения. Затем добавляем остальные продукты. Мирин. и соевый соус. В конце кунжут. Семечки лучше добавлять непосредственно перед подачей. Я готовил с ними, соус сразу после приготовления у меня использовался. И все тщательно перемешать до полного растворения. Затем берем емкость для кипячения, переливаем туда жидкость. Ставим на огонь и доводим до кипения. Кипятить не нужно. Этой температуры достаточно, чтобы составляющие продукты перемешались и дополнили друг друга. Переливаем получившийся соус в емкость. Можете для хранения, можете для дальнейшего использования. Все, соус готов. Если соус подается отдельно, для обмакивания или как досаливающий, он подается холодным. Используется как к рыбным, так и к мясным блюдам. Пожалуй, не меньше, чем к рыбным. Он придаст колорит и заменит соль. И, возможно, поэтому в Японии мало людей, страдающих полнотой. Соленая пища у них не в почете. Придает мягкий солоноватый с легкостью сладостью оттенок. Можно обмакивать жареные продукты, темпуру, к примеру, или использовать как альтернативу соевому соусу к суши. Спасибо, что смотрите наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма. Будьте здоровы!